Привет, ребята! Я сегодня буду 99 ночей в лесу, как я прокачиваю костер до максимального уровня. Я так думаю, что это не будет прям так сложно. Если я не ошибаюсь, есть 6 уровней. Вот первый, сейчас будем второй. Мне сейчас будем третий прокачивать. Я понял, не лагает или что? Так, прокачиваем вот третий уровень. Уголь, хорошо. Кстати, ребята, хотел сказать, огромное вам спасибо, то, что мы набрали 23 подписчика. Я просто был в шоке. Я до сих пор отхожу, то, что шорт, который я снял, он сколько набрал? 853. У меня в жизни столько, во-первых, не было просмотров, во-вторых, в тот день плюс 5 подписчиков было. Я, конечно, был в шоке, потому что столько много подписчиков за день мне никогда не подписывалось. Огромное вам спасибо и за лайки, и за просмотры. Сегодня, так сказать, на это видео тоже будет шорт. И, кстати, пожалуйста, пишите какие-то комментарии. Потому что сейчас я могу них проверять. Потом, когда у меня будет больше подписчиков, 4-й уровень костра, когда у меня будет побольше подписчиков, я уже не смогу отвечать прям на все. Поэтому лучше вам сейчас писать. Вот, что вы хотите, чтобы я снимал. И это все. Конечно, огромное вам спасибо за лайки, за подписки и за это все. Так, надо будет сейчас найти кроличью лапку. Кролики. Кроличья лапка есть. Так, это надо посадить. О, это хорошо, держи. Надо это взять, чтобы побольше дерева собирать и побольше всяких нужных для костра что-то, уголь, палки, что-то такое брать. Конечно, хотелось бы найти шахту, там, по-моему, 7 или 6 угля. Бандаж. Это хорошо. Так, детская площадка.
Так. Так. Это вообще хорошо. Так. Так, это вообще хорошо. Теперь надо будет с этими разобраться. Так, тортик нужно съесть. Продовольственный сундук, это вообще хорошо. Это как там? То, что Шорс набрал так много, то есть вот даже мой самый популярный ролик на 383 просмотра, то есть он даже рядом не стоит с этим Шорсом. Кстати, я помню, что я вчера листал с другого аккаунта, там, ну, вот это вот Шорс, я просто вижу то, что попадает вот это мое видео. Так, в костер. Я знаю, как надо будет прокачать. Но для этого надо будет металл тоже собирать. Угу. Так, зря дерево, хорошо, оно тоже пригодится. Я хочу делать вот эту машину, которая делает биотопливо, чтобы быстрее развить. И так я так думаю, что будет намного легче. Просто собираешь мясо, что там еще, мясо, все. Здравствуйте, Вов. Так. Угу. Фонарик, хорошо. Это вот это. Пожалуйста, если вы можете, пожалуйста, проверяйте комментарии. Ну, вот под видео проверяйте, пожалуйста, комментарии. Далее они включены. Если, вы не можете писать, и они выключены, тогда вот это, пожалуйста, заходите под шорт, там пишите, что вы хотите, чтобы я снимал. Я-то, могу вот это снимать террариум, Майнкрафт, да почти любую игру, какую вам угодно. Угу. Так. И вот сейчас 5-й уровень костра. Конечно, бы еще хотелось бы на карту подзаработать дерево. Но это уже почти все. Опять мне там поставил. Так. Я просто голодный, мне нужно мясо. Крольчью лапку забираем. Ее тоже можно кинуть вот эту вот биотопливную машину. Так. Угу. Это сегодня не пригодится. Нет. О, культисты. Какие же метки-то, а? Вот вот забираем. Здравствуйте. Так. Нет, это мне надо. Второй ребенок, кстати, уже нашел логово. Так. Угу. Готов. Так, радио.
Давайте здесь сундук, отлично. Так, третий день. Я так думаю, я смогу прокачать на 4-й день. Я так думаю, у меня уже будет максимальный костер. Угольная ферма. О! Здесь я это не знаю, что лучше залутать. Дом плюс эта ферма. Или что уже лучше? Или лучше залутать дом и вот эту, как там, церковь? Так. Господи, волки. До свидания. Это вообще хорошо. Кунай. Надо, я так думаю, все проверить. И дом. Это что? Как? 3 дома уже вижу. Умоляю, большой мешок. Или гигантский мешок. Умоляю, умоляю. Конечно, не то, что я хотел. Но все равно что-то. Ну что, идем еще в тот дом. Так, стоп. А будет металл? Лучше взять это. Подождите вы. Ну, не так хорошо, но, пожалуйста, большой мешок, если можно. Я так понимаю, нельзя. Ну, надо будет вернуться, для слишком много хороших вещей. Так. Угу. Доставка всех вещей. Интересно, вы готовы? Ну, конечно, это не все, но... Так, мне надо будет понести ягод. На 4-й день я так думаю, что я смогу успеть до ночи набрать вот это максимальный уровень костра. Ну или хотя бы делать биотопливную машину. Фонарик. Здравствуйте. Так, домик, домик, домик. Так. Ну, далее мне это пригодится. Надо будет брать вещи, которые реально нужны. Стулья, топливо. Что такое так? Уголь пропустил. Что? Тревога, господи. Так. Хорошо. Так, здесь надо взять это. Здесь ничего. Здесь. До свидания. Помогите. Так, Волк, давай-ка ты пойдешь, наверное. А я использую пока что бандаж. Я все-таки боюсь умереть. Красный топор. Так. Ага.
А что у вас здесь что-то как-то слишком много? Дайте хоть... Не нужно. Это... Все, я иду на базу прокачивать костер. Волк. Другой. Третий. Так. Угу. Нет, это... Или это хватит. Пожалуйста, нет. Надо было дерево тоже сделать. Тогда быстрее. Кролики. Хотя... Зачем мне кролики, когда я могу так? Дерево туда, если что, может тоже сунуть. Пожалуйста, давай быстрее. Все. Костер прокачан максимальный уровень. И что я за это время успел добыть? Железный, короче, вот это железное, мешок на 15 мест, хороший красный топор, хороший фонарик, катана, кунай, револьвер и как там, ну, короче, еще одна пушка. Дайте, ребята. Всем пока. Дайте, ребята. Всем пока-пока.